Противопоказания к прививкам и что делать, если у ребенка кашель или насморк. Календарь прививок. Доктор Комаровский. АКДС от гриппа БЦЖ. Купание. Повысилась температура. Вакцинация. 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 Помогает защитить детей от опасных инфекционных болезней, однако, чтобы прививки не сказались на здоровье ребенка, важно учитывать, что некоторым детям делать их противопоказано. Почему вакцинацию иногда приходится откладывать на время или вообще отменять? И может ли помешать введению вакцины наличие насморка или кашля? Прочитайте календарь прививок. Истинные противопоказания. К истинным противопоказаниям относятся состояния, при которых с учетом здоровья ребенка вакцинация проводиться не может. Все истинные противопоказания можно поделить на общие, которые касаются любой вакцинации, а также частные, характерные для определенной прививки. Они также могут быть постоянными, из-за которых вакцинацию полностью отменяют, а также временными, которые препятствуют поставить прививку лишь в течение определенного периода. Ложные противопоказания. К этой группе противопоказаний относят субъективные причины не делать прививку. Они бывают как со стороны родителей, так и со стороны медперсонала. К примеру, родители могут отказываться вводить вакцину, если считают своего малыша болезненным или аллергиком, а врачи могут не отправить на прививку при насморке или дисбактериозе. Когда не стоит делать прививку? Противопоказаниями к введению любых вакцин выступает иммунодефицитные первичные состояния, онкопатологии, иммуносупрессивная терапия, острые заболевания, обострение хронических патологий, выраженные реакции или осложнения после предыдущего введения вакцины, анафилактический шок и другие тяжелые формы аллергии, повышение температуры свыше 40 градусов, местные изменения диаметром больше 8 см, поражение иммунной системы, появление вакцинно-ассоциированных болезней. Что касается частных противопоказаний, то среди них имеются следующие: прививка, противопоказания БЦЖ, вес при рождении менее 2 кг, кожа ребенка слишком тонкая для прививки, наличие килоидного рубца после первой вакцинации, АКДС, неврологические заболевания, судорожный синдром, эпилепсия. Вакцину заменяют на АДС против кори, паротита и краснухи, аллергия на куриные яйца для импортных вакцин, аллергия на аминогликозиды, тяжелая форма против гепатитов, аллергия на дрожжи, вес менее 2 кг против гомофильной инфекции, повышенная чувствительность к столбнячному анатоксину, возраст до 6 недель против ротавирусной инфекции, случаи инвагинации кишечника. В прошлом, когда, несмотря на неблагоприятные симптомы, делать прививку можно. Наличие несильного поноса, умеренной или легкой реакции на предыдущее введение вакцины ОРЗ с легким течением не является противопоказаниями к прививкам. Если заболевание протекает в умеренной либо в тяжелой форме, прививать ребенка можно сразу же, как его состояние улучшится. Употребление антибиотиков не является препятствием для вакцинопрофилактики. Так же, как и прием эндокринных, противоаллергических, сердечных и других препаратов, нужных в качестве поддерживающего лечения при хронических патологиях. Если стероидные препараты применяются местно, ингаляции, спрей, капли в глаза, мази, это также не будет препятствием для введения вакцины. Также к противопоказаниям не относят контакт ребенка с человеком, у которого есть инфекционное заболевание. Если малышу переливали препараты крови, то введение живых вакцин откладывается на определенный срок, он зависит от типа препарата крови и его объема, так как с переливанием в организм малыша попадают антитела, мешающие вырабатывать иммунитет на живые вакцины и вирусы. Если у ребенка гемофилия, то внутримышечное введение вакцины опасно риском кровотечения, поэтому прививку ставят подкожно в место, где есть возможность прижать зону укола. Также ребенку назначают препараты для поддержки свертываемости. Для введения АКДС не является препятствием в случае реакции на вакцину или судорог у близкого родственника. Если неврологические заболевания у ребенка стабильны, отставание в развитии, ДЦП, прививать его можно. Положительная реакция МАНТУ не должна стать препятствием для вакцинации от паротита, краснухи и кори. Если ребенку было проведено оперативное вмешательство, начинать вакцинацию рекомендуют через 3-4 недели после него. Если у малыша выявлена не тяжелая анемия, его можно прививать.
Что касается аллергических болезней, то вакцинация при их наличии, напротив, рекомендуется, поскольку инфекции у них протекают намного тяжелее. К примеру, если ребенок с астмой заразится коклюшем, отказываться от прививок ребенку с врожденными пороками развития, если его состояние компенсировано, не нужно. Советы: если у вашего ребенка имеются противопоказания, риски заражения увеличиваются, однако это вовсе не значит, что у ребенка обязательно будут те инфекционные болезни, от которых защищают прививки. Не забывайте, что помимо вакцинации укреплять иммунитет следует сбалансированным рационом, прогулками, здоровым сном. Обсудите с педиатром, как можно повысить стойкость вашего малыша к инфекциям, чтобы ничто не помешало ребенку нормально расти и пребывать в детском коллективе. Календарь прививок. Доктор Комаровский. АКДС от гриппа БЦЖ. Купание. Повысилась температура. Истинные противопоказания. К истинным противопоказаниям относятся состояния, при которых с учетом здоровья ребенка вакцинация проводиться не может. Все истинные противопоказания можно поделить на общие, которые касаются любой вакцинации, а также частные, характерные для определенной прививки. Они также могут быть постоянными, из-за которых вакцинацию полностью отменяют, а также временными, которые препятствуют поставить прививку лишь в течение определенного периода. Ложные противопоказания. К этой группе противопоказаний относят субъективные причины не делать прививку. Они бывают как со стороны родителей, так и со стороны медперсонала. К примеру, родители могут отказываться вводить вакцину, если считают своего малыша болезненным или аллергиком, а врачи могут не отправить на прививку при насморке или дисбактериозе. Когда не стоит делать прививку? Противопоказаниями к введению любых вакцин выступает иммунодефицитные первичные состояния, онкопатологии, иммуносупрессивная терапия, острые заболевания, обострение хронических патологий, выраженные реакции или осложнения после предыдущего введения вакцины, анафилактический шок и другие тяжелые формы аллергии, повышение температуры свыше 40 градусов, местные изменения диаметром больше 8 см, поражение иммунной системы, появление вакцинно-ассоциированных болезней. Что касается частных противопоказаний, то среди них имеются следующие: прививка, противопоказания БЦЖ, вес при рождении менее 2 кг, кожа ребенка слишком тонкая для прививки, наличие килоидного рубца после первой вакцинации, АКДС, неврологические заболевания, судорожный синдром, эпилепсия. Вакцину заменяют на АДС против кори, паротита и краснухи, аллергия на куриные яйца. Для импортных вакцин аллергия на аминогликозиды, тяжелая форма против гепатитов, аллергия на дрожжи, вес менее 2 кг против гомофильной инфекции, повышенная чувствительность к столбнячному анатоксину, возраст до 6 недель против ротавирусной инфекции, случаи инвагинации кишечника в прошлом, когда, несмотря на неблагоприятные симптомы, делать прививку можно. Наличие несильного поноса, умеренной или легкой реакции на предыдущее введение вакцины ОРЗ с легким течением не является противопоказаниями к прививкам. Если заболевание протекает в умеренной либо в тяжелой форме, прививать ребенка можно сразу же, как его состояние улучшится. Употребление антибиотиков не является препятствием для вакцинопрофилактики, так же, как и прием эндокринных противоаллергических, сердечных и других препаратов, нужных в качестве поддерживающего лечения при хронических патологиях. Если стероидные препараты применяются местно, ингаляции, спрей, капли в глаза, мази, это также не будет препятствием для введения вакцины. Также к противопоказаниям не относят контакт ребенка с человеком, у которого есть инфекционное заболевание. Если малышу переливали препараты крови, то введение живых вакцин откладывается на определенный срок, он зависит от типа препарата крови и его объема, так как с переливанием в организм малыша попадают антитела, мешающие вырабатывать иммунитет на живые вакцины и вирусы. Если у ребенка гемофилия, то внутримышечное введение вакцины опасно риском кровотечения, поэтому прививку ставят подкожно в место, где есть возможность прижать зону укола. Также ребенку назначают препараты для поддержки свертываемости. Для введения АКДС не является препятствием в случае реакции на вакцину или судорог у близкого родственника. Если неврологические заболевания у ребенка стабильны, отставание в развитии, ДЦП, прививать его можно. Положительная реакция МАНТУ не должна стать препятствием для вакцинации от паротита, краснухи и кори.
Если ребенку было проведено оперативное вмешательство, начинать вакцинацию рекомендуют через 3-4 недели после него. Если у малыша выявлена не тяжелая анемия, его можно прививать. Что касается аллергических болезней, то вакцинация при их наличии, напротив, рекомендуется, поскольку инфекции у них протекают намного тяжелее. К примеру, если ребенок с астмой заразится коклюшем. Отказываться от прививок ребенку с врожденными пороками развития, если его состояние компенсировано, не нужно. Совет: если у вашего ребенка имеются противопоказания, риски заражения увеличиваются, однако это вовсе не значит, что у ребенка обязательно будут те инфекционные болезни, от которых защищают прививки. Не забывайте, что помимо вакцинации укреплять иммунитет следует сбалансированным рационом, прогулками, здоровым сном. Обсудите с педиатром, как можно повысить стойкость вашего малыша к инфекциям, чтобы ничто не помешало ребенку нормально расти и пребывать в детском коллективе.